За окошком стучит дождь, ты слышишь? От боли нынешней расплакалась земля. Неважно, как работаешь, что пишешь, когда в тревоге мается душа. От новостей так сильно сносит крышу, а хочется весеннего тепла. Мне кажется, я слышу, как ты дышишь, так вдумчиво, размеренно, любя. И оказаться на мгновенье ближе, своею теплотой согреть тебя. Но за окошком стучит дождь, ты слышишь? Все остальное лишь иллюзия.